Как я буду делать шель. И я буду клеить вот эту вот эти две частины на вот это тельце. Голову пока еще не треба. И три чипаты. Посмотрите на ее голову. И все. Начинаем клеить. Все, я приклеила вот все. И нужно, чтобы оно трешечки устыло. А чтобы оно проклеилось все. Сейчас я его уберу. И мы пока еще степлером приклеим ости ручки. Пока еще ножки отстраняем. И сейчас я это достаточно у меня всего. И сейчас я вот эти ручки ой, скриплю. Я склеила. И теперь я склею ножки, которые будут бегать по дорожке. Я откладываю к телу и голове эти ручки и выкладываю